На столе классический 5-пиновый свитч. Подсветка с рассеивателем. Стем без дополнительных стенок, но имеет прорези для фиксации кейкапа. Особенность переключателя, конечно же, в его направляющих. Технология Dual Rail дарит несравнимые плавные нажатия. Несмотря на то, что щелкающие переключатели сопровождаются небольшой тактильностью, это не мешает нам испытывать необычные ощущения от плавности этих свитчей. Вторая отличительная особенность – это щелкающая мини-пластина, которая просто расположилась в пазах. Щелчок достаточно красиво звучит, однако свитч при отжатии теряет свой звук в отличие от тех же щелкающих каил.